Меня зовут Павел, и я приветствую вас на канале Каменмастер. Сегодня это видео посвящено, по сути, водяной разводке. То есть не смотрите, что эта печь как бы тена внешне ничем не отличается от воздушной. Это печь с водяным контуром. Я снимал видео, где я подробно рассказывал про, скажем, ее устройство, некоторые нюансы, в частности, наличие здесь теплообменника вместо зуба дефлектора. Здесь довольно такой обширный теплообменник, который занимает заднюю стенку и верхнюю. Я дам ссылочку на это видео и под видео тоже, для того, чтобы вы могли освежить в памяти ее устройство. Но мы сегодня будем не про саму тену снимать, хотя я зажгу, покажу вам, как разгорается, как горит и так далее. Тем более это не первый запуск, тут уже пробные делали, я вижу, по состоянию печи. Вот. Но сегодня запустят именно систему отопления. То есть это видео нужно тем, кто интересуется отоплением именно дома, когда нет газа и по разным причинам нет желания ставить на твердотопливный котел. Вы хотите справиться, скажем так, при постоянном каком-то проживании или нахождении здесь печью, камином. К слову, не обращайте внимания на модель. Даже если вы что-то самодельное сварите и сюда поставите, там что угодно. То есть, по сути, это условный черный ящик, который загораются дрова и теплоноситель, вода или в данном случае, ну там, скажем, разновидность тосола, циркулирует по трубам, батареям, теплым полам и нагревает ваш дом. Ну и дублирующее обычно в таких случаях ставится электрическое отопление. Это сделано для того, чтобы в ваше отсутствие, если вы постоянно не проживаете в доме и не имеете возможности эксплуатировать этот прибор, вы могли совершенно беспроблемно поддерживать здесь какую-то, комфортную для вас температуру. Можно, конечно, и 20 градусов, если у вас бюджет позволяет. Ну, если не позволяет, то поддерживает, там, не знаю, 8, 10, 12. Затем, приехав, достаточно быстро выгнать дом в комфортную температуру. Дом в стадии стройки еще, то есть, хотя тут, наверное, картинка вам достаточно качественная, но здесь толком там ни света нет, ничего. Здесь еще, по сути, дом на этапе получистовая, получерновая отделка. Вот. Я вам покажу какие-то основные моменты, связанные с, скажем, организацией разводки теплоносителя по дому. Вот на этом я заострю внимание. Какие-то детальные вещи я снимать не буду по той простой причине, что в каждом доме нужен свой проект на отопление. Для этого должен быть специалист, который это делает. То есть не обязательно опыт этого дома можно переложить на другой. Но основные моменты, они будут совершенно одинаковые. Это касательно теплоаккумулирующего бака, так называемая буферная емкость, насосы, потому что естественная циркуляция часто невозможна. В данном случае я объясню, почему на этом объекте естественная циркуляция не будет работать. Вот. И так далее и тому подобное. Эту печь вы просто рассматриваете как какой-то конкретный пример в данном доме. Но на ее месте может в принципе стоять любой прибор, даже обычный котел. Вот про это я вам сегодня и расскажу. Ну что, приступим к розжигу. Заодно я условно покажу розжиг. Обратите внимание, я надеюсь, видно хорошо. Вот это, на мой взгляд, правильная закладка. Делал ее установщик, который здесь это все организовывал, монтировал. Он, на мой взгляд, совершенно правильно все сделал. И снизу крупные поленья, не крупные, средние, правильнее сказать. Затем такие, условные брусочки с 2 пальца. Затем совсем мелочь. Тут, может быть, плохо видно, но в центре там еще лежат запалка, так называемая. Это различные стружка, там опилки бывают, какие-то прессованные вещи, пропитанные чем-то горючим. Но имеется в виду не бензином там, или соляркой. То есть это пропитано парафиновыми различными там, или маслами, какими-то вещами такого рода. Вот. Это позволяет легко разжечь. Мы используем горелку на всякий случай. Помните, все открыто. Заслонка шибер. Здесь все выдвинуто на максимум. Верхние регуляторы. Посмотрите видео вообще, как такая печь устроена, но это касается всех печей. По сути, обычно достаточно разжечь только баллончик холодный. К слову, в доме сейчас 9 градусов. Я померил по стенам 9 градусов. Сейчас осень, скажем так, глубокая, на грани зимы. 9 градусов. Сейчас заодно проверим, как быстро включится система отопления. Вот сейчас 20 минут 11. Смотрите, в принципе, я тут немножко больше, как говорят, прожарил. Вот эта распалочка разгорелась, и языки пламени охватывают вот эти верхние брусочки. Заметьте, когда все сухое, нету никакого дыма. Я продолжаю сидеть с открытой дверкой.
Обратите на это, пожалуйста, внимание. То есть сухие дрова – это ключевой момент. Мы специально принудительно разгонять не будем, просто вот как неопытный заказчик, скажем так, распаливает. Обратите внимание, как интенсивно происходит розжиг, когда щель, буквально с мою руку. Вот. То есть, вообще сантиметра достаточно. Если оно еще не разгорелось, то есть пламя не охватило основной объем дров, то если вы закроете, ничего плохого не будет. Но видите, оно даже чуть как бы подсело горение. Поэтому я обычно рекомендую вот такой режим в районе где-то минут 5. Обратите внимание, здесь лежат сбоку дрова. Дрова, они лежат близко. Так как здесь на объекте сейчас конкретно есть люди, за этим буду следить, там в частности я нахожусь и вижу, но вообще расстояние до вот таких открытых поленниц для разных печей может быть от полуметра до метра, минимальное я имею в виду, здесь оно, конечно, меньше. Это как бы хорошо с точки зрения сушки дров, но не очень хорошо с точки зрения, скажем так, какого-то запаха, либо еще чего-то другого, потому что они просто банально, может там кора начать тлеть на маленьком расстоянии. Но здесь есть еще один нюанс, про который я и вначале сказал, печь с водяным контуром. Что это означает? Она холоднее, то есть водяной контур однозначно забирает большую часть тепла. Опять же, видео посмотрите там касательно устройства такой печи, но фактически я вам могу сказать, что температура дымовых газов на выходе таких печей ощутимо градусов на 100 ниже стандартные. То есть если стандартные печи могут иметь от 200 до, наверное, 400 температуры на выходе, в зависимости от качества печи, то печи с водяным контуром обычно эта температура где-то от 120 до 270 в этом диапазоне. 120 это ближе, наверное, к пеллетным печам, к дровяным, наверное, ближе к 200. Но в паспорте любой печи эти цифры можно посмотреть. Давайте вблизи посмотрим печь и то, что здесь видно снаружи. С печью как бы все понятно. Сейчас заглянем даже в теплообменник. Посмотрите, отличительная особенность. Вот патрубка 2, диагонально расположенных, видите? На данном стоит развоздушник еще дополнительно. То есть идет кабель, смотрите, термостат, который, по сути, уже, скорее всего, определил, что вот этот патрубок нагрелся. Вот этот вот патрубочек нагрелся. Он как бы едва теплый, наверное, еще не среагировала автоматика. Вот. Мы посмотрим, куда она идет. То есть это у нас, соответственно, верх горячий контур. Низ, условный низ, потому что теплообменник не на всю плоскость задней стенки. Это холодный выход. Здесь все стандартно, подключено с поворотом колена. Это позволяет, к слову, осматривать ревизию, чистить, легко разбирать печь, обратите внимание. И шибер, он всегда открыт, его тут вообще, скорее всего, трогать никогда не надо будет. Вот такая конфигурация. Внутри печи, ее уже пора закрывать, но мы тут, скажем так, схалтурим, откроем, хотя она еще не прогрета. Обратите внимание, наверное, я надеюсь, там видно, вон теплообменник в верхней части, вон, к слову, влага потекла, конденсат. Говорят, от чего котлы выходят из строя? А вот конденсат, видите, теплообменник еще не прогрелся, не включилась автоматика, не нагрелся теплоноситель. И вот он течет прямо ручьем. Это нормально. Вот запотел даже, я надеюсь, там видно, на теплообменнике висят прямо капли в огромном количестве. С этим ничего не сделаешь, но в хорошей печи, котле там или еще чем-то, этот процесс длится не более, скажем так, может быть, от минуты до 5 минут. Потом конденсатообразование прекращается, и просто все горит, теплообменник горячий, нагрет до рабочей температуры. Вот так эта конструкция выглядит. Ждем, когда разгорится, запустится автоматика, потому что здесь на другом этаже все это расположено. Я вам покажу кратко, как это сделано, согласно примерно той схеме, которую я объяснял. Только с учетом особенностей объектов и оборудования, которое здесь стоит. Давайте в доме посмотрим. Вот, например, батареи второго этажа. Но на второй я, извините, не полезу, чтобы тут акробатические номера не делать, потому что это, по сути, мансарда, так называемая. Вот идут патрубки отопительные, видите, они проходят под. Там пол будет в свое время. Вот еще одна батарея на втором этаже. Вот в санузле
проходит магистрально второй этаж, назовем ее теплотрассой, там гребеночка стоит. Ну, это водопроводная группа. Ну что, вторая закладочка. Первая, назовем ее так, тренировочная всегда. То есть она нужна просто, чтобы разгорелась печь. Ну, по сути, чтобы вы понимали, между первой и второй почти час прошел. Вот. Посмотрим, как сейчас как раз, вот, наверное, тепло пойдет в бак. То, что, напомню, когда бак полностью разогреется, там, ну, не знаю, 70-80 градусов, это где-то будет, наверное, зарядка порядка там 15 киловатт мощности он запасет. Ну, собственно, это эквивалентно там 2-3 там, часам работы такой печи с учетом потерь в холодной системе. Это первый запуск, то есть теплоноситель все полностью холодное, в районе 8-9 градусов. Температура в доме та же. Отопление мы не включали. Цель стоит просто проверить, как работает система накопления в теплоаккумулятор. Вот. Ну что, посмотрим, что происходит, скажем так, в котельне. Потому что с печью тут все понятно. К слову, обращаю ваше внимание, я про это не раз заострял внимание. На воде печи, камины, котлы, не надо никаких тлеющих режимов и подобной ерунды. Ставьте теплоаккумулятор и топите, как говорят, на все деньги. В этом случае все будет идеально, потому что максимальная мощность отдается, печь нагрета, нагрет теплообменник, на нем нету сажи, по нему не течет ручьем конденсат и так далее. То есть вы получаете быстрый нагрев. А дальше, пожалуйста, вам надо по чуть-чуть тепло, забирайте с теплоаккумулятора по чуть-чуть, столько, сколько вам надо. Вот для чего он нужен, чтобы не мучить печи вот этими вот там задвижками, подвижками, там все позакрывали, она там еле тлеет, потому что у нас батареи горячие. Не надо. Не играйте с этим. Для водяной печи или камина это не нужно. Вы только испортите печь и систему отопления. Ну что, котельная. Она в цокольном этаже, то есть печь расположена сверху. Хочу сразу обратить внимание. Порядок и чистовая отделка. То есть там, где устанавливается котельное оборудование, в первую очередь надо сделать чистовую отделку, чистовую. А вот это вот все, пожалуйста, можете с этим жить годами. Это ни на что не влияет. А вот это вот влияет на все, потому что сейчас здесь можно спокойно эксплуатировать, монтировать, обслуживать без всяких проблем оборудование. Обращаю на это внимание, хотя это, казалось бы, к каминам отношения не имеет. Дальше, вкратце. Значит, смотрите, бойлер косвенного нагрева. Мы греем им воду, ГВС. Сейчас это все отключено и не работает. Оно в данный момент не нужно. Расширительный бак на ГВС, расширительный бак на, то есть это на ГВС, это на отопление, емкость немножко разная, уж разная емкость систем. Электрокотел, автоматика одна, автоматика другая. Бесперебойник и бак, теплонакопитель, теплоаккумулятор, как его там ни назови. Здесь 300-ка, по-моему, стоит. Сейчас вкратце вам. Я не буду на деталях заострять внимание, это связано с тем, что детали могут быть разные на разных объектах. Значит, смотрим. То, что мы видели на втором этаже, подача горячего теплоносителя, обратка на печь. Это все связано с печью. Там только развоздушник стоит сверху. Ну, соответственно, патрубок пошел в теплонакопитель и холодная, то есть, ну, не холодная в данном случае обратка, она горячая на самом деле, она у нас, ну, грубо в нижнюю часть бака. Ну, схемы подключения обычно на всех баках есть вот такие или инструкции, или еще что-то, где все написано, что куда подключать, как, какими сечениями и так далее. Просто читайте, как говорится, договор. Вот. Значит, что мы видим здесь? Ключевой момент этой системы. Это вот этот блок. Здесь стоит ладомат. Да, ладомат, классика в этой сфере. Это такой термостатический, скажем так, смеситель с встроенным насосом. Вот. Я объясню сейчас, как он работает. Дальше. Блок управления. И по проводам мы видим, он запитан на автономку. С автономкой все предельно просто. Пропала напруга с аккумулятора, здесь в данном случае АГМ батарея, специально предназначенная для таких вещей, то есть она любит по чуть-чуть отдавать ток и долго служить. Блок, который преобразует это все в сеть 220 вольт и, соответственно, заряжает.
И на бесперебойку здесь повешено самое важное, то есть насос циркуляционный между печью, потому что это твердотопливный прибор, вот, и баком, ну и, соответственно, системой отопления. Вот эти элементы, насосы, как видите, два коллектора под теплотрассу, горячую и возврат. Ну, видимо, тут на оба этажа идет, вот, потому что две стоят гребеночки. Эти насосы, они не так важны, то есть если вы, ну, их тоже можно запитать на бесперебойник, пожалуйста, но если даже они откажут или что-то, ничего не произойдет. Управляются они вот этим компьютером, скорее всего, здесь есть, ну, сами в интернете поищите, если надо, здесь есть различные функции, там, когда запускать, как запускать, при какой температуре и так далее и тому подобное. И, судя по всему, эта же система, судя по проводам, которые я вижу, запитан и насос, скажем, рециркуляции. Ну, по крайней мере, им можно управлять различными способами, или на постоянку его включить, потому что бойлер косвенного нагрева, напомню, нагревается от теплоносителя, то есть работает печь, работает вот электрокотел дублирующий, и вот эта конструкция будет нагреваться. Если все плохо и ничего не работает, без горячей воды вы не останетесь. Стоит электродублирующий ТЭН, который позволит вам тоже нагреть данный бойлер. Вернемся обратно к системе отопления. Как работает сия конструкция? Я вам сразу скажу, можно какие-то аналоги подыскать, можно даже самому собрать, если вы разбираетесь в гидравлических схемах, как это работает и так далее. Но смысл очень простой. Как в автомобиле радиатор, мотор, вот, и термостат. По сути, это продвинутый термостат в автомобиле с помпой вместе. Как это работает? Значит, горячая вода у нас идет вот, и пошла в теплонакопитель, и она может идти сюда. Обратка у нас идет от теплонакопителя и пошла, ну только как бы одним концом в систему отопления, вторым в теплонакопитель. Значит, что делает данный аппарат? Здесь под вот этой крышкой стоит, скажем, такой элемент, термостат, по сути, как в автомобиле термостат, который срабатывает при определенной температуре. Здесь, по-моему, уставка его в районе 60 с чем-то градусов. Ну, она покупается сразу, она может меняться под этой крышечкой, обслуживаться и так далее. Что происходит? Когда все холодное, мы, например, растопили первый раз, у нас теплоноситель идет вот так, и нам надо подмешать его, то есть нам надо максимально, чтобы насос его тут же вернул обратно к вот, вернул его в контур печи. Мы видели конденсат на стенках теплообменника, я снял вроде, если получилось. Вот, соответственно, сразу, пока здесь все холодное, ну сейчас уже все 60-70 градусов, то есть все изумительно. Но изначально вот этот контур работает вот так. Все. Отбора в бак практически нет. Затем по мере нагрева там, до вот этой уставки там, около 60 градусов начинается подмешивание другое. То есть помимо вот такой циркуляции он начинает подмешивать воду с бака холодную. То, что здесь уже горячее, то есть здесь у нас уже кипяток. Вот. И, соответственно, он начинает подмешивать, и часть горячей, сюда уже подмешивание уменьшается, и часть горячей воды попадает сюда. И когда все это достигает вот уже, собственно, такой температуры, наверное, порядка 70 градусов, у нас идет зарядка бака. Ну, это называют зарядкой. То есть вот этот бак начинает работать, накапливать тепло в максимальном режиме. То есть вот эта конструкция уже просто, вот этого маленького круга как такового нету, все циркулирует по большому. То есть в бойлер, извините, в бак и из него. В идеале в баке расслоение слоев, то есть, например, 80, 70, 60, 50 и так далее. Ну, это идеально. Вот этот, скажем, элемент, он как раз позволяет за счет скорости насоса и своей конструкции минимально вот эти слои между собой смешивать. Но в итоге, когда бак заряжен, он будет полностью при какой-то рабочей температуре, например, 80 градусов. Вот сейчас мы видим, что на нем 40 градусов. В принципе, он уже половину того, что может, накопил. То есть печь там на час отработала, и он половину тепла накопил. Через 2 часа или 3 он достигнет максимальной температуры,
Это значит все, бак заряжен, и в принципе дальше нам надо при любом раскладе включать систему отопления в доме для того, чтобы на батарее сбросить часть тепла. Вот. К слову, неработающая система, вот сейчас система отопления выключена полностью, это никак не влияет. То есть, по сути, для обычной системы с батареями прямо в печь это была бы аварийная ситуация. А здесь это, наоборот, совершенно рабочая ситуация, потому что греется теплонакопитель. Все идет в него. Он забирает, как вот этот аккумулятор, электроэнергию накапливает, так вот этот аккумулятор накапливает тепло. Значит, все, разобрались. Маленький круг, большой круг. Здесь еще есть опция, здесь стоит обратный клапан снизу. Здесь есть еще опция естественной циркуляции, то есть при правильном расчете системы, там диаметр труб, подбора длины труб обращают, для некоторых домов возможна естественная циркуляция, но только при условии, что вся эта система, обвязка, она стоит на том же этаже, ну то есть не ниже уровня самой печи. В данном случае эта опция будет недоступна, и здесь обязательно работа насоса. Вот. Ну и расчет емкости бака, я уже не раз говорил, как это делается, видео снимал, можете это пересмотреть. Вот. Там все достаточно просто, грубо даже можно прикидывать, что, например, если бак тонну, а мы 50 градусов разница, грубо, то это 50 умножаем на 1000, 50 киловатт. Здесь 300, ну в 3 раза меньше, то есть там где-то, ну не знаю, 15 киловатт он сможет накопить. Это как минимум 2 часа работы печи, которая здесь установлена, Тена-термо, на полной мощности. Но может быть любая печь, котел, все что угодно, никакой роли это не играет. Все эти системы завязаны одинаково. Запуск насоса, вы видели термодатчик у печи стоял. Вот он, по сути это просто реле, ну только настраиваем на температуру. Вот, он включился и включил насос. То есть все максимально просто. Повторяю, компьютер управления здесь в данном случае не задействован, потому что система отопления отключена. И электрокотел, который в параллель здесь включен, его задача, ну я думаю, по задумке заказчика, поддерживать здесь, скажем, нужную температуру теплоносителя. Когда его здесь нет, это как бы дачный дом, заказчик здесь, не знаю, будет жить, не будет, не суть важно, это его решение, но он сможет вот этим электрокотлом решать вопросы, скажем, сиюминутного какого-то отопления. Ну, в целом все. Я вам так общим планом сниму. Я не буду вам тут рассказывать, куда какая теплотрасса идет. Тут и так можно догадаться, что там одна теплотрасса, вторая. Скорее всего, возврат ГВС и подача ГВС. Насосная группа – это на отопление, очевидно, потому что котел в параллель. Сверху там тоже гребенки. Я, наверное, снял, там в кадр попало. Группа безопасности, они ставятся в обязательном порядке. На давление, там, для развоздушки и так далее и тому подобное. То есть это обязательные вещи, тем более в твердотопливных приборах. Но, на мой взгляд, самое основное – теплонакопитель. Вот это термостатическое регулирование с встроенным насосом. В данном случае Ладомат ставит Вилла, да, ну это хорошие насосы. Срок службы их очень большой, я думаю, 5-10 лет как минимум. Ну, то же самое вот эти уставочки, то есть термоэлементы вот здесь, которые установлены, они тоже сбоку требуют рано или поздно замены. Но лет 5, я думаю, про это думать даже не стоит, они должны прослужить не меньше, если не будет каких-то аварийных скачков температуры в системе. Вот. То есть вот это вот компонент, сверху печь на втором этаже, это основное. И бесперебойник аварийное, если есть хоть малейшие шансы, что у вас пропадает электричество. В зависимости, насколько и как часто пропадает, емкость аккумулятора подбирается и так далее. Вот это вкратце вам система. Посмотрите еще раз. Хочу также обратить внимание на трубы. Здесь разводка выполнена нержавейкой. Можно обсуждать достоинства, недостатки ее и так далее. Я могу вам сказать, что имея специальный инструмент для опрессовки нержавеющих патрубков, это, на мой взгляд, очень надежная система, одна из самых надежных систем, которая ничего практически не боится. У пластика есть свои достоинства и недостатки, у меди свои, а нержавейка имеет свои. На мой взгляд, это как бы хороший вариант, ну, с моей точки зрения, однозначно. Ну, другое дело, что она может не 3 копейки стоить, ну, и систему отопления вы делаете не каждый месяц, то есть система отопления, слушайте, делается на всю жизнь, на весь срок службы дома. Поэтому что тут обсуждать? Ну, вот как бы вкратце.
пока мы разговаривали, ну вот где-то на 40 пока, потому что печь там не особо разогналась, дрова, повторяю, не сильно сухие, на мой взгляд, по крайней мере, потому что все-таки дым виден над дымоходом. Смотрите, как работает автоматика. Ну, я надеюсь, видно, тут такая зеленая лампочка светится. Это питание от сети. Включено, ну, в принципе, сей прибор, чудо, включается просто тумблером. Представим, что пропала напруга. Мы ее выдергиваем. Смотрите. Ну, я надеюсь, там видно. Видите, загорелось питание от батареи. То есть он фактически, насос не останавливался, и система продолжила работать. Все просто. Главное, единственное, не забывать тумблер вот этот включать. А то можно долго ожидать, что она включится с выключенным. Обратная ситуация. Мы берем, сейчас, чтобы меня тут не убило, 220. Опа, смотрите. Я надеюсь, было видно. Сейчас его, опа, крепенько. Вот так. Все. Зеленая лампочка загорелась, то есть питание пошло от сети. Вот так работает бесперебойная система. Одновременно, насколько я, ну я не знаю ее конкретно алгоритм работы, но она подзаряжает вот этот блок аккумулятора, то есть аккумулятор заряжается и постоянно поддерживается в заряженном состоянии. Ну и раз там, не знаю, в 5 лет, то есть по сути раз в год надо систему обязательно осматривать на предмет протечек, каких-то нюансов, может где-то что-то поджимать, потому что необслуживаемых систем не бывает. То есть любые патрубки, любые вот эти гребенки, патрубки и так далее, теоретически всегда существует, ну, вероятность каких-то протечек или еще чего-то, несмотря на то, что это опрессовывается все. Поэтому рекомендуется минимум раз в год все это осматривать, поджимать, пережимать, проверять, смотреть, работают ли насосы. Банально можно там, когда система работает, там рукой пощупать. Хотя, когда зубами начнете стучать зимой, то я думаю, что вопросы сами с собой все пропадут, и вы поймете, что не работает. То есть все это проверяется, обслуживается, но это не часто. И раз в 5 лет я бы советовал все проверять глобально. То есть все вот эти регуляторы, аккумулятор в каком состоянии находится, в какой момент срабатывает и срабатывает ли вот этот элемент. Это можно по термометрам увидеть. Вот. В данном случае тут видно, что в первую очередь по температурам, видите? Циркуляция в первую очередь идет еще по малому кругу, но уже растет температура здесь, значит, часть теплоносителя идет туда. К слову, тут могут кому-то что-то не устраивать, нравится, не нравится. За это все отвечает тот, кто проектирует систему и ее собирает. Все. Поэтому я даже не буду здесь какие-то детали обсуждать. Наверняка найдется 100-500 способов по-другому сделать. Лучше, хуже, сложнее, легче и так далее. Это личное дело каждого. Поленница заказчика. Ну, она может быть временная, а хочу обратить на пару моментов. Смотрите. Во-первых, она не должна быть на грунте. В данном случае она лежит на поддоне. Обязательно должен быть продув. То есть, чтобы она дышала. Иначе она просто заплесневеет. Далее. Цоколь должен вентилироваться. Ну, то есть, помимо, смотрите, 2 окон, вы видите и вентиляционное отверстие, постоянно работающее. Видите? Вот второе. Если этого не сделать, я 100% даю гарантию, что это будут не сухие дрова, а наоборот мокрые. Потому что сушка, в принципе, ну представляете, объем дров, здесь тонна будет, там, не знаю, тонна воды. Она должна куда-то испариться за год-два. Поэтому обязательно, если вы храните где-то в цокольном этаже, в котельной или еще где-то, вы должны вентилировать поленницу. Поэтому вплоть до того, что в летнее время можно пооткрывать вот эти вот окна, чтобы был максимальный продув. Ну, это просто, если уж вы решили так хранить, то вот этот момент учтите. Ну что, печь работает, это уже, наверное, даже, может, 3-я закладочка. Вот. Теплонакопительный бак нагрелся, как минимум уже больше 50%. Ну, тут задача моя не стоит, досидеть до того, когда в доме станет Ташкент. Вот. Поэтому я хотел просто показать, как, скажем, такая система работает. То есть, по сути, обращаю внимание, печь сейчас работает просто на теплоаккумулятор. Вот, например, летом вам захотелось потопить печь с водяным контуром. И единственный шанс ваш не зажариться, не запуская батареи, это спокойно там 3 часа топить, отправляя все тепло в теплонакопитель. А с теплонакопителя тепло попадет в бойлер косвенного обмена, который я показал, если необходимо. И вы будете руки мыть. То есть сэкономите как минимум на подогреве воды, что для дачи с таким, скажем, конским тарифом на электроэнергию очень и очень актуально. То есть даже летом данная печь при наличии теплонакопителя позволит вам без проблем
пользоваться горячей водой, если вам не надо отопления. Ну, зимой обратная ситуация. Вы приехали, ну, с такой холодной до 9 я не советую остужать дом, сейчас тут было градусов 9, фактически вы можете поддерживать там, ну, 12-15 градусов в доме температуру, приехать и достаточно быстро вот этой печью довести температуру. Я обращаю внимание, что сама по себе печь еще дает порядка 7-8 киловатт по воздуху, то есть, ну, где-то семерочку там по воде, 7-8 по воздуху в номинале. То есть вы и воздухом достаточно быстро здесь получите хорошую температуру. Я сейчас даже прикину эту температуру. Давайте померяем. Так, что тут? Ну вот 11 градусов, ну вы уже мне на слово поверьте, я не буду вам снимать показания. То есть 2 градуса мы нарастили в полностью открытые, у нас отсутствует потолок. По сути, дом со вторым светом, ну там 100 квадратов, там, не знаю, 5 метров в среднем можно брать, там, то есть это, наверное, под 500 кубов. Мы уже на пару градусов подогрели буквально за 1,5 часа времени работы печи, при том, что система отопления не включена. То есть мы просто греемся вот этой печкой. И греется она не на полную мощность. То есть, ну, во-первых, проверяем систему, проверяет установщик, как работает система отопления. То есть все это без экстрима происходит. Ну и дрова я бы еще более сухие использовал. То есть на месте заказчика я бы минимум 2 года сушил дрова. Или если дров пока нету, купил бы брикеты, например, какие-то древесные или что-то, то есть максимально высушенные. Или техсушку. Ну, в принципе, все. Горение печи, вы, к слову, видите, вот это уже такое догорает, когда спокойный режим. Вот спрашивают, когда закладывать следующую порцию топлива. Вот это примерно граница, когда уже можно закладывать. Можно еще подождать, пока она догорит, если печь там догорает, но если вам там надо срочно нарастить температуру, пожалуйста, можете докладывать. Хотите более интенсивное горение, докладываете мелкую щепу. Хотите, скажем, более медленное, крупное, докладываете поленье. Вот это, собственно, то, что я хотел вам рассказать, в первую очередь про систему водяного отопления. То есть, как она визуально выглядит. Теорию я до этого рассказывал, а как она выглядит, один из вариантов визуально. Ну, пожалуй, все. До встречи в следующих видео.